Что необходимо представлять? Я сейчас вам расскажу. Выполняется такая эзотерическая практика с настройкой на вот этот успех, с легкостью, и выполняется она за 4-5 секунд. Что необходимо представить? Необходимо представить, будто тот мир, в котором вы живете, это большой костер. Представляете, будто этот мир, в котором вы живете, большой костер, и вы в его лучах этого костра должны почувствовать тепло. Прямо сидите, представляете, будто перед вами большой костер в темноте или с открытыми глазами. И представляете, будто вы греетесь возле этого костра, и вам тепло. Тепло, хорошо, приятно. Если выполнять такую практику, то на протяжении дня будет вести в жизни. Как хотите это воспринимайте. Так человек привлекает в свою жизнь успех. А греться в лучах солнца обозначает получать этот успех в своей жизни.